Повтори, пожалуйста. А, ты по-русски разговариваешь? Я что? просто я тоже я плохо что слышу, что с наушниками. Ничего не понял. Ты что-то попытался по-украински сказать, но смешно. Гораздо. Я с тобой пытаюсь, ты же ничего не чуешь. Что? Я прекрасно тебя слышу, но ты какие-то фразы строишь. Построй по-нормальному. Говори, ну как ты умеешь говорить. То, что ты сказал, это лажа полная. Говори. <laughs> ну, так и есть. Хоть смейся, хоть не смейся. То бишь ты разговариваешь на мову, и ты будешь насчет тему не разговаривать украинской? Ты все хочешь сказать, чияк чиак? <laughs> гаразд. Гаразд. Давай разговаривать украинской Я, розмовляє... я русскоязычный, но ты смешной такой. Откуда, я... откуда, откуда будешь смешной человек? Не, гаразд. Будь ласка, ответь мне, чему я смешный являюсь? Будь ласка. Да потому что у тебя непонятный язык. В Украине так, так не в Украине так, так не разговаривают. Ты... Откуда? Я ты так... откуда? Ты скажи, ты откуда? Давай я тебе проверю, улечу тебя на лжи. Раз, давай. Не будешь петлять? Я же так можно. Подожди, у тебя есть э, мобильное устройство? Нет. А тоже. А ты знаешь, что такое искусственный интеллект? Ну, ты ж со Львова. Так, да, я, да, ну, мы... Покажи. О, хорошо. Нажми на центральную кнопку. Зажми ее. Вот давай, я да. буду делать и ты. Будем одновременно делать, да. Вот так. Давай. Нажимай. Да а, ты ем машины. А, да начинается. Машина. Не, подожди. А -а -а. Так я ж тебе скажу, же что... не я не тебе скажу, что я тебе, скажу, что надо искусственный интеллект вопрос задать. Ты сам себе задашь вопрос. Я просто покажу, как. Ну. Вот смотри, давай так, я задаю вопрос. Смотри, Нажал и напишу. В каком городе я нахожусь? Вы находитесь в городе Днепр, Украина. Все. Повтори эту процедуру. Раз, раз, два раз. В каком городе я нахожусь? Ну давай, в якому месте я нахожусь. Знаходжусь. По моим данным, вы находитесь по адресу Луганская Народная Республика. Звездоволище, как вас легко выводить? Луганская Народная Республика. Да какая там народная? Предатель. Ты ты мерзлота. Ты мерзлота, обыкновенная. Не в Google, а в Яндекс. Мерзота обыкновенная, которая предала свою страну, предала свои идеи. Вот скажи мне, почему? Вот ты какого года рождения? Для чего тебе эта информация? Ну подожди секундочку, я интересуюсь. Смотри, я из Донецка и не предал свой город. То есть ты когда, смотри, то есть ты вот, получается, когда вот были. Был, были выборы, типа, как были выборы ага. за выход из СССР, ты голосовал за Украину. Да. То есть, ты, принял СССР. Ты в СССР родился, ты в нем родился. вот СССР, правильно я, получается, понимаю? Ты <с rouge> родился. А ты Давай, да, я понял. Давай отвеча, отвечай. Извините. На... Извините. Так, же, ты вопрос не задал? Blush. Я же отвечаю, я же хочу ответить на твой вопрос. Давай, давай. Советский Союз это Союз республик. Я родился в УССР. У меня на свидетельстве рожде... о рождении находится герб УССР. Это Украинская Советская Социалистическая Республика. Союз. Да, и когда Союз разваливался, моя республика вышла из состава. Все. Занавес. Что я предал? И кого? Кого? когда был развал... Да я, да, я за развал. Союз прекратил, да, Союз прекратил, но моя республика не прекратила существование. так само сепаратист. так само сепаратист, потому что ты... Да, по отношению... По... Не по... Не да, не да, не да. Не Все правильно Россия, да. ты говоришь. Да. Ты я согласен. Я с тобой согласен. Я сепаратист по отношению к Советскому Союзу. Но я не предатель так Украины. Так я не... Сепаратист. Так нет, по с подожди. Ну ладно, подожди. Куда ты... ты... Лучше меня, скажи мне, пожалуйста. Вот, я не, я не и... предал свою страну. Я не предал свою страну. Так и я не предал. Подожди. Я по Давай, подожди. Причем ты мог за Россию взял чемодан и уехал. А ты Россию позвал. Вот смотри, когда-то немцы пришли в Киев, в Минск и Смоленск. Раздали документы свои аусвайсы, немецкие марки ходили, вывески ну. поменяли на немецкий язык, флаги потыкали. Что потом с немцами случилось в Киеве? Да, выгнали, но... Правильно, так будет и с тобой. История она циклична. Ты можешь улыбаться. Немцы тоже были очень сильные. Они вот, гораздо сильнее вот, были, вот, чем Советский вот, Союз. Хорошо, 2000, тебе давай, я давай. понял. Я плохой, я предатель все. Давай смотри, я тебе вопрос задам. Вот смотри, в тринадцатом году ты там ходил на выборы в Украине. 19 -й. 19 -й год. Я про тринадцатый или 12 год. Ходил на выборы какие-нибудь там? Выбирал парламент, Яныка. Яны... Яныка выбирал? Выбирал. У тебя был паспорт какой страны? Украина. Украина. То есть ты украинец, принимал участие в этой стране, голос твою страна учитывала, все нормально. А потом случается 14 год, соседняя страна приходит к тебе, стремляет в твою Украину, которой ты является частью Украины, чужой флаг, а ты говоришь все, я вас целую, я вас люблю, потому что я теперь Россия. Так было? Расскажи, как ты было. маленький-маленький нюанс. Расскажи, расскажи. Ты просил маленький нюанс, который Давай. называется Майдан. Бля. Майдан, хорошо. Майдан. Вот ты подожди, то есть внула. Майдан, подожди, я понял, Майдан, окей, Майдан. А ты от этого что, перестал быть украинцем? Я после этого, блядь, перестал нахуй верить в свои начальства, которое стоит, блядь, выше, которое понятно. Подожди, власти ты что, раб? Ты что, раб? Это... Ты есть украинец? Ты есть эта страна. Ты, есть... Значит, ты, носил это, гордое... это... ты носил гордое имя украинца, который мог прийти высказаться со Был ты против да, Майдана. Да, да, Но да, страну, страну да, зачем да. менять? А зачем? Страну Мы зачем менять? Мы пришли в Луганск Все в 1940 году. Вы пришли в Луганск Кто сказали. мы? Кто мы откуда? Вы, блядь, евро хуйни, евро пизди. Вот Вопросов нету. Ты... А? Вопросов нет пришли. И что нам сделали? Послали танки. Что мы О, сделали? да, тебе Я послали. Танки, а что, подожди. У меня два ранения, блядь. Два ранения. Подожди, ты, кто, кто в тебя страшно? стрелял? Или ты... Подожди, а ты что, оружие взял незаконно? В смысле незаконно? А где ты его взял? А где а ты его взял? А подожди, стоп, стоп Павел, давай по очереди. Давай вопросы по очереди друг а другу. Стоп, другу. стоп, стоп. Ты взял, подожди. Оружие, я подожди. А, ответь, пожалуйста, за себя. А я потом за Майдан отвечу. Ответь мне, пожалуйста, за себя. Где ты взял оружие? Вот лично ты. Я служил в ВПС. У меня оружие было при себе. Оно подожди, было... ты, ты еще ментяра? Да. Ты предал вообще присягу предал? <анкредит> Я О, А теперь к какому ты присяг? Народ, а теперь что? Народ. А что с твоим народом случилось? Мой народ выбрал, нахуй, блядь, не переворот власти, который был в Киеве. Что ты мне будешь рассказывать? Подожди, у тебя теперь оправдание есть. Офигеть. Ты мент, который предал присягу. Народ предал свой. Пошел к, там, сам, к агрессору. Ой. И теперь рассказываешь, о... шикарно, люблю, давай, оправдывайся. Это вообще просто бубанька. Вот он, предатель, калиброванный. Смотрите, он еще и ментяра. Давай, написывайте, рассказывай. Написывайте рассказывай, Бендеры. Какой? Я из Донецка. Какие Бендеры? Смотри, я из Донецка, я не предал. Вот и все. Вот так вот выводим их на чистую воду. Очень все просто, очень просто. Предатели не любят нигде, а это менты позорные. Канал по параде. Подписывайтесь, ставьте лайки, обязательно донатьте. Не зря я вам тут таких нахожу. Пошел искать дальше.